Листопад манит, ветер снова листьями играет. Воздух так хорош, что аж дурманит. Бабушка яга грустит, вздыхает. Вот и лето бабье пролетело, и зима уже не за горами. Птичьи стаи к югу улетели, Долюшка, не высказать словами. Все одна в тиши лесной купую, Хоть про женихов давно мечтала, Над рецептом зелья все колдую, Многим мужикам его давала. Результатом ноль, пока нет мужа. С почему-то нету проку. И ингредиент особый нужен, да не отравить, чтобы ненароком. Все смешало. Птичьи трели, вздохи, звездопад, Цветочный запах нежный. Поцелуи, секс и грусти, и крохи, Доброту и веру и надежду. И слезой приправила то зелье, Радость положить чуть не забыла, И любовь, и что-то от похмелья. Ох, рецепт с годами позабыла. Приглашу Калешева на ужин, Колдовства плесну, бокал хрустальный. Пей, родимый, может, станешь мужем, Ведь напиток просто идеальный. Заживемо в душі лесной ми вместе, бизнес Бізнес с з тобою И І не жизнь буде у нас, а пісня. Е, мечтані рідна відпороєм. Знаєте, знаєте, я сподіваюся, я так дивися, дівчатка не записувала, тому що не дарма Яга живе Одна у лісі, тому що готувала таке зілля. Ну, так? Да. Так, да, тому я думаю, що праздником дівчатам не треба будь-якого зілля готувати для того, щоб завабити хлопця.